На Новый год купил теще камин специальный в квартиру. Уникальная разработка без дымохода. Вот, чтоб грелось. Дочь сказала, нам тоже такой же нужно. Вот, а прикол в том, что это не совсем настоящий камин. Хотя выглядит так, как настоящий. Отключили. Вот он. Они такие разные бывают, но большая часть, что продается, там не очень реалистичное пламя. А здесь вот вполне себе реалистичное. Доча в восторге была, собственно, как и я. Посмотрим, что скажет теща.